Добрый день, друзья! Не знаю, в какую камеру смотреть, в эту. Короче, во все подряд. Сегодня у нас в гостях Кристина. Ей сколько тебе? 19 лет. 19? Да. И у нее уже проблема со спиной, да, ну, наверное, с детства, еще со школы, Да. сколиоз небольшой, Да. да? И ты работаешь на Постоянно ногах. стою, да, 24 на 7 И практически. какие симптомы, что у тебя? Очень болит спина, немеет правое плечо и очень болит внизу поясница. Имеет право или левое? Ты покажешь на левое. Какое Сейчас, плечо? прошу прощения, левое. Да. Не имеет левое плечо, это очень серьезный знак диагностический, потому что это может быть грыжа. Иногда в 19 лет есть грыжи шейного отдела, поэтому мы должны сразу это исключить. Становись вот сюда и ко мне спиной. Угу. Вот так вот. И волосы вперед. Сейчас я чуть пододвину. Угу. Чуть вперед. Смотри, я сейчас буду пальпировать, нажимать на шею. Не, ручки опусти. Ты будешь говорить, есть ли боль? Ой, больно. Есть, да? Да. Вот это уже очень плохо. Больно. А справа? Справа нет. Слева, да? Слева больно. Так, а теперь скажи, у тебя немеет рука ночью? Онемение Да. есть? Немеет. Да. А немеет вся или пальцы? И какие пальцы, если пальцы немеют? Большой и указательный. И мизинец может неметь. Большой указательный – это у нас радиальный нерв. У нас в руке 3 нерва. Срединный иннервирует вот этот палец и этот. Локтевой нерв вот этот, а это у нас радиальный. Сейчас мы исключаем туннельный синдром. Нигде не больно? Здесь нет. Кубитальный канал. У нас вот здесь проходит локтевой нерв. Вот это называется кубитальный канал. Вот я сейчас на него попал. Чувствуешь боль? Угу. А теперь это здоровая рука. Теперь больная рука. Ай! Ого, у нее еще и туннельный синдром. То есть 2 в 1. Поджат корешок в шейном отделе слева. Больно. Вообще сразу проседает. Обалдеть. Давай сверху пойду. Тоже больно? Чуть-чуть. А теперь скажи, там, где ты работаешь, у тебя кондишн с левой стороны есть? Дует? Да, по центру. Вот капец, он тебя надул. Угу. Наклонись вперед и посмотрим твой сколиоз. Да, вот и руками до пола доставай. И голову вниз. Угу. Ну, сколиоз у тебя небольшой, выравнивайся. Угу. Сейчас я посмотрю на тазовые косточки. Подними сейчас, смотри, по моей команде правую ногу, так бедро, потом левую. Угу. Сейчас чуть еще отодвину. Вот сюда становись. Угу. Поднимай. Другую. Угу. Правое бедро заблокировано. А теперь смотри, вот так поднимешь и в сторону по моей команде. Угу. Поднимай. Угу. Хорошо. И другую. Угу. Отодвинься. Хорошо. Окей. Значит, у тебя правое бедро в блоке. Значит, и так еще раз повторить. Ты когда долго стоишь на ногах, у тебя начинает болеть вот здесь, и ты говорила поясница потом. Да, очень, очень сильно. Через сколько часов? Через час, через 2? Ну, час. Через час? Да. Очень сильно поясница, да? Угу. Ого. Ой-ой-ой-ой-ой, какой спазм. А ты раньше каким спортом занималась? Футболом и баскетболом. Регби, английским футболом. Знаешь, что когда... Ты себя угробила, что ли, на футболе? А вот так легче, да? А ну, выворачивай голову. Вот, давлю, меньше боль. Да. Да? Да. О, я уже поставил диагноз. Ой, аж мурашки по телу побежали. По той руке. Отлично. Ложись сюда на спину, головой вот сюда. Ложись вот сюда на спину. На спинку, ага. Угу. Угу. Смотри, еще один тест. Я нажимаю с ровной головой вот на эти точки. Есть боль, да? Чуть-чуть, да. А теперь голову отведи, раскрой фораминальный карман. Так же болит или меньше? Так же. Ничего не меняется. И здесь. Так, скажи, а нервные ситуации были в последнее время? Ну, были немножко. Немножко? Может, сильно? Множко. Множко, понятно. Расслабь. Вот так, не больно? Так, а теперь
еще раз лежа проверяем. То есть надо проверять и стоя, и лежа, потому что стоя голова давит на позвонки компрессии, а лежа нет. Сейчас чуть повытягиваю шею и посмотрим, как боль. Хоть чуть меньше стало? Ну, чуть-чуть. Чуть-чуть, да. Еще раз. Так, и тяну сильно. Как? Меньше, да? Так, да. Хорошо. То есть тебе рекомендована показана вытяжка, вытяжение шеи. Только дергать, не дергать, а легенько тянуть. Взять петлю глиссона. Резинки такие продаются, знаешь, от эспандеров. Привязать сзади к стене, к батарее и на пол ложиться. И шею так вытягивать по 10 минут. Через день. У тебя компрессия шейного отдела. Зажала нерв с левой стороны. По всей шее. А почему зажала? Кондишн надул, мышцы заспазмировались, потеряли эластичность, понимаешь? Потому что в 19 лет у тебя еще не может быть дегенеративно-дистрофических изменений, когда хрящи постарели, высохли, да, то есть ты еще растешь. Грубо говоря, тебе еще года 2 расти. А просто физкультура, вот этот спорт, плюс простуды всякие, тебе сделали спазм мышц. И на фоне спазма мышц было плохое кровообращение и зажало нервные корешки. Расслабься. Так уже лучше, да? Хорошо. Мурашки по телу побежали. Отлично. Сейчас я буду тебе давить на голову. Это такой тест Пурлинга компрессионный. Если пойдет боль или ток в руки, скажешь. Окей. Готово? Да. Так, так. Так нету, да? Слава богу. Но это не грыжа 100 пудов. Скорее всего, это миофасциальный синдром. Простуженные мышцы пережали ей нервы и туннельный синдром. Плюс невроз. Сейчас мы попробуем массажем, мануальной терапией все это убрать. Если вам интересно, как мы это делали, ссылочка в описании, перейдете, посмотрите. Медицинский центр «Атлант».